Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Мои дорогие зрители, с вами, как всегда, ваша Ольга. Всех вас сердечно благодарю за то, что вы зашли на мой канал, смотрите это видео, за вашу невероятную теплую поддержку в комментариях, лайками, за вашу помощь, мои хорошие. Земной вам поклон! Сегодня у нас будет отсыпочка на мужчину, на такую тему. Почему он охладел? Почему он отдаляется? Если вы попали в такую сложную и болезненную ситуацию, пожалуйста, загадайте на мужчину, загадайте также и на себя, мысленно, либо вслух обратитесь к мужчине и спросите: почему ты охладел? Почему ты от меня отдаляешься? В чем причина? Расскажи, объясни, покажи. Ну и давайте будем смотреть. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Так, ну, причина сразу видна. Да. Вам очень больно. Вам очень больно, и вы страдаете от того, что он так поступает. Вы никогда не думали, что так сильно может болеть сердце. Вы никогда не думали, что так много можете плакать. Кстати, здесь слезы могут быть как чисто физические, да, так и душа. Душа плачет. Потому что непонятно, потому что обидно, потому что вы этого не заслужили. Ведь вы для него и душу, и сердце открыли. Вы считали, что вы идеальная пара, что ваша любовь сильная, взаимная, что вы созданы друг для друга. Вы в нем уверены были. Он вам слова красивые говорил, он клялся. А потом взял и вот превратился в такого холодного, бездушного, ну, не знаю, как кусок льда, да, как айсберг, да, айсберг такой холодный, острый, и сам по себе, да, уплывает куда-то в море. Вы уже все перепробовали. Вы пробовали с ним говорить, вы пробовали его спрашивать, вы пробовали быть невероятно доброй, вы все попробовали. Я просто удивляюсь вам и вашей фантазии, да, но ничего не помогло. Мужчина только злее стал, еще холоднее, еще и загадочный какой-то ходит, странный. Вас, кстати, очень сильно обида переполняет, да, вам обидно, вот очень обидно. За что? За что ты так поступаешь? Почему ты так поступаешь? Ну скажи честно, да, что не так? Что с тобой не так? Я вам скажу, что с ним не так. Мужчина здесь очень впечатлительный. Впечатлительный, и у него есть какие-то комплексы. Ну вот, например, там не уверен в себе, комплекс собственника, комплекс, может быть, даже Наполеона. Да? Ну, у всех разные мужчины и разные комплексы. Смотрите, рядом с этим мужчиной есть женщина, которая ему постоянно, знаете, такая вот как гидра какая-то, да, у нее там щупальца, у нее там много голов, и она вот со всех сторон к нему заползает, подползает, и ему всякие гадости про вас говорит. Она вас компрометирует в его глазах. Она ему рассказывает, что вы плохая, что вы гулящая, что вы меркантильная, что вы там мужиков меняете как перчатки, про то, что у вас какие-то извращенные интимные связи, ну, гадости и глупости. Вот. Он, конечно, поначалу не верил, он, конечно, поначалу отмахивался, но, я уже сказала, да, мужчина впечатлительный, ему прям ежедневно, вот прям как капают на мозги, кап, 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 и гадости про вас рассказывают. А вы знаете, да, что вода, капля воды и камень точит. Если постоянно, регулярно что-то делать, то рано или поздно какой-то результат и будет. Вот эта женщина результата этого и добивается. Девочки, вы все разные, скажу честно. У одних отыграется, что это мама ревнивая, которая во что бы то ни стало решила сынульку себе оставить. А у кого-то отыграется, что это ваша соперница. Соперница, которая
Ну вот ей нечем мужчину брать, да, либо около себя удержать. И вот она начинает эту грязь из себя извергать. И имея такую настойчивость, упрямость, настойчивость, она своего добивается. Ну, грубо говоря, она его уговаривает, что вы плохая, а вот она именно хорошая. Это ужасно, это отвратительные вещи. Плюс еще вышла куричья лапка. Она небольшая, но она есть, и она смотрит на мужчину. Здесь явно еще какое-то воздействие оказывается. Ну, по куриной лапке это магическое воздействие. Поэтому имейте это в виду. То есть она мало того, что постоянно на вас тут грязь льет, капает ему на мозги, она еще и старается постраховаться через магию, что прям совсем уже его от вас отвернула. Здесь очень похоже на какие-то добавления в еду, в питье. Да, что-то, чем-то она его подкармливает, чем-то она его подпаивает, а после этого он совсем дурачком становится. Дурачком. У него от вот этих вот подпаиваний, подкармливаний уровень агрессии очень сильно растет. Я бы даже сказала, зашкаливает. Зашкаливает. Он сам по себе человек не агрессивный. Но из-за воздействия прям зверем становится, причем диким, бешеным, вот, бешеным зверем становится. Это ужасно, это отвратительно. Это действительно и страшно, и больно, и вы этого не заслужили. Но я вам скажу, в чем ваша ошибка. Ваша ошибка в вашей доброте и в вашей простоте. Да, вы меня извините, вы можете написать мне 1000 гневных комментариев, но я вижу, что вы очень добрая и простая женщина. Вы никогда не пользуетесь всякими там женскими уловками. Вы понимаете, вы открыты всему. С одной стороны, да, это очень правильная позиция, быть честным, открытым, прозрачным человеком. Но в каком мире мы живем? В каком мире, среди кого мы живем? Понимаете, вы вот из-за этого и проигрываете. Если бы вы его сразу вот прям под руки, да, в ЗАГС, либо под руку и куда-нибудь уехать за 1005 километров, все бы было по-другому. Если бы вы не стеснялись задавать ему вопросы, если бы вы тоже ставили какие-то, может быть, ультиматумы ему, либо там ребром вопросы ставили, конечно, этого бы не произошло. Вы видели, что он с этой женщиной общается, вы видели, как она на него влияет, вы понимали, что эта женщина терпеть вас не может. Возможно, даже кого-то и отыграется, что она вам в лицо сказала: я костьми лягу, но он тебе не достанется. Скорее всего, это была его мама, либо какая-то бывшая. А вы не поверили, да, вы так подумали, ну как такое может быть, да? Зачем? А вот зачем, да, женщины всякие бывают. И, к сожалению, очень сильно от вас отличаются. Да, девчонки, сложная ситуация, очень сложная, но выход есть. Выход есть. Смотрите, что вам поможет. Первое, то, что этот мужчина вас действительно любит. Он вас очень любит. И сейчас он, несмотря на то, что такой холодный, отдалился, злой вечно, он все равно вас очень любит. Очень любит. И он мучается, вот не поверите, не меньше, чем вы. А у кого-то отыграется даже больше, чем вы, мучается. Потому что любит, потому что слаб характером, потому что внушаемый. Да, вроде как сердце-то понимает, что вы добрые и никогда плохого не сделаете. А вот воспаленный разум, да, из-за вот этих вот подъеданий и подпаиваний, он ему совсем другое говорит. У мужчин такое состояние, хоть в петлю лезь. То есть вас он очень любит, но ему гадости про вас рассказали, он в них поверил, к сожалению. Да, мучается, страдает, как интерес к жизни теряет. Эта женщина, она его как будто бы, не знаю, в ад ведет, в преисподнюю тащит. Она не понимает, что она с этим мужчиной делает, что она его просто, до дурного доведет. Вы извините, но прям до дурного доведет. А ей главное, знаете, что ей главное? Ей главное вас обыграть. Вот она даже не то, чтобы она его себе хочет, она против вас взъелась.
Ну, потому что на вашем фоне видно, что она черная ворона. Гадкая, смердящая черная ворона. А вы прекрасная белая голубка. И когда вот вы вместе с ней рядом находитесь, это очень четко видно. Даже слепой увидит. Вот. Даже слепой. У мужчины сейчас просто адское состояние. Вот в момент, когда вы смотрите эту отсыпку, у него адское состояние. Это «я люблю и ненавижу». И все это в одном флаконе. Представляете, как его там штормит во все стороны? Просто ужасно. Просто ужасно. Ах, девчонки, ах, девчонки. Если вы с ним расстанетесь, вы-то в паре будете, вот вы счастливая будете. А вот он один останется. Как будто бы вот ни с одной женщиной он не сможет построить отношения. Ни с одной другой женщиной он не сможет построить отношения. Если он с вами расстается, это самая страшная роковая ошибка в его жизни. А для вас, девочки, это шанс и возможность найти себе мужчину, подстать себе, и мужчину, который действительно вас будет вот ценить, любить. Смотрите, как вас за руки держит. Да, и для вас дороги в будущее открывают. И, кстати, смотрите, подковочка, видите, именно над вашей головой. То есть новый мужчина – это большая удача. Да? Вот встретить такого нового мужчину – большая удача. Какой-то крутой мужчина идет. Либо иностранец, либо богач. Ну, вы мне извините, но вот явно у него что-то есть. Судя по его фигурке, судя по этим перьям, которые у него на голове, он явно очень крут. Очень. Это новый мужчина. Но опять же, это возможное будущее. Будущее может меняться в зависимости от тех решений, которые мы принимаем сейчас. Я вижу, что на вот этого замороченного, одурманенного, слабохарактерного мужчину вы повлиять не можете. Вы слишком благородная. Вы не станете его ни к чему принуждать, вы не станете, например, какими-то запрещенными методами за него бороться. Но вы себя уважаете, да, вы не опуститесь до этого, чтобы его уговаривать или еще что-то. Но зачем вам это надо? Опять же, жить с таким недалеким персонажем, хорошо, потом любая другая персона появится в жизни, еще что-то плохое скажет про вас и про вашего будущего ребенка. И что, он будет опять ненавидеть вас и вашего ребенка? Нет, он какой-то ненадежный товарищ, просто ненадежный. Перед мужчиной стоит выбор: поверить в пустую ложь, либо все-таки посмотреть в глаза любимой женщины и увидеть в них правду. А он этого не делает, он предпочитает, отвернулся попой, и все, и Ванькой звали. И страдает страдает. Но это не про... У него поведение абсолютно незрелое. Абсолютно незрелое. А представьте, как вы с ним мучиться будете, с таким слабохарактерным. Потому что на него все будут влиять. Все, кому не лень. И даже если у вас будет кошка или собака, тоже будут на него влиять. Вот так вот. Как вас угораздило в него влюбиться, я, конечно, не знаю, но, возможно, это какой-то серьезный урок, который вы проходите, кармический урок. Может быть, вам нужно посмотреть, какие мужчины бывают. Но он неплохой, да, может быть, он не пьющий, не гулящий, но явно он слабохарактерный и ведомый, просто ведомый. А вы не хотите такого, либо вам не подходит ведомый. Вам нужен ведущий, а не ведомый. Вот кто вам нужен. Не знаю, девочки, вы меня, конечно, извините, я уважаю ваши чувства, но из этой отсыпки я вижу, что он не может вас сделать счастливой. Либо у вас всю жизнь будут такие маятники-качели, когда ему кто-то что-то скажет, либо ему что-то покажется, привидится, и он будет впадать в такие состояния айсберга. Либо вы выбираете себя и находите этого крутого мужика, который вам удачу в жизнь приносит. Вы себя лучше спросите. Я понимаю, сейчас больно, сейчас сердечко по нем болит, потому что вы и правда в него влюбились очень сильно. Но вы меня простите, но я не вижу здесь для вас прекрасного будущего с этим мужчиной. Смотрите,
Вот оно будущее с другим мужчиной. Друг на друга смотрите, он вас за руки держит, над вами подкова и много каких-то возможностей отходит от вас. Вы красивая, вы счастливая, вы улыбаетесь. И вот второй образ. Вы здесь истощенная, вся такая несчастная, вот как тростиночка. И он такой опять попой к вам повернулся, с другой женщиной общается. Вот оно будущее. Какое будущее выбираете? Сами себя спросите, чего вы хотите? Всю жизнь с ним вот так мучиться, страдать? А если это его мама? А если она на протяжении следующих, не знаю, 30 лет будет ему все время про вас такое говорить? Как вы жить с ним будете? Какое будущее вас ждет? Какая семейная жизнь вас ждет? Отвратительное, ужасное, адские муки? Вы готовы к нему? Вы честно себя спросите. Если он уже верит не вам, а той другой женщине, что дальше будет? Ничего хорошего. Вы извините, но я не вижу здесь чего-то хорошего, не вижу. А вот с другим мужчиной вижу. Тут и мостик, тут и вы такая шикарная. Опять же, подковочка над вами. И мужик с перьями в голове, явно какой-то крутой. Новые возможности. И никаких других женщин нету, девочки. Наоборот, тут ребеночек у кого-то идет. Мне кажется, лучше второго выбирать, либо подождать, пока второй появится. А этого отпустить. Простить и отпустить, девочки. Это самое лучшее, что вы можете сделать. Нет, конечно, судить вам, выбирать вам. Здесь просто я считываю для вас знаки. Я даю вам рекомендацию, то, что я вижу на песке. Вы слишком крутая для этого мужчины. Он, извините, недостоин вас. Недостоин. И вот своим поведением он просто вам об этом кричит. Я тебя недостоин, я сломаю тебе жизнь, я испорчу тебе жизнь. Он вам об этом кричит. Поэтому делайте правильные выводы, девочки, и научитесь ценить и любить себя. Это очень хороший навык, который жизнь делает лучше, краше и комфортнее. Мои милые, извините, что такая цыпочка получилась, но вот идет информация, я не могу молчать, я не могу ее искажать. Все, что здесь вышло, я вам передала. Конечно, ваше дело, как ее принимать, как ее использовать. Но надеюсь, мои хорошенькие, что у вас все сложится, все будет хорошо. И Боженька пошлет вам счастье, любовь, семью, радость, и много-много счастливых дней. На этом у меня все. Спасибо за внимание. Всем пока-пока.